Энергетики заверяют, отдавать долги коммунальщики не торопятся, работают по четкой схеме. Собрав деньги с населения, не рассчитываются с ресурсоснабжающими организациями, обанкротятся, закрывают фирму, и якобы на ее месте те же люди создают новую, но уже с другим названием. За 3 года, по данным Хакасэнергосбыта, среди клиентов компании количество убыточных коммунальных предприятий увеличилось с 40 до 80%. При этом не все организации частные. Среди любителей побанкротиться есть и муниципальные предприятия. Бывает, даже название не меняют, а меняют только ИНН. Но при этом уже, получается, зарегистрировано новое предприятие, оно к нам обращается, и мы, несмотря на имеющиеся ранее у этого предприятия долги, обязаны, как гарантирующий поставщик, заключить с ними договор энергоснабжения и начать деятельность, начать расчеты с чистого листа. У нас и Сорск, и Шира, и Саяногорский, и Беи, много районов, каждый муниципалитет не лишает себя такой счастливой возможности воспользоваться этим. В итоге энергетикам не на что проводить текущие ремонты сетей, подстанций и оборудования. На сегодняшний день из-за долгов неподключенными остаются 33 котельных по республике, сообщают энергетики.